Ну вот так вот нас погнали туда. И для чего нас погнали? Выгружать уже трупы загазованных. Ну, когда сказали, что нужно будет выгружать это самое, оттуда выносить эти трупы, мой Толя этот самый, его Мазепа. Но он на год младше меня был. Мне было тогда уже 18, а ему было 17. И побежал туда. Я потом я спросил, а почему ты побежал? Чтобы что полегче взять. А это же э, не, не, не ужники, это приехали сытые, здоровые люди. Ну вот я только туда зашел. Это был кошмар. Это передать трудно, страшно. Ну вот так вот лежали люди, вот так. Дети, мужчины, женщины. И вот Толя кричит, ⁇ Майор, майор! ⁇ Тут пацан кричит, а меня в Трезине еще прозвали майором. Тоже это целая история. Я, потому что все сразу не расскажешь. Это очень много. Да. Я говорю, ну успокой ты его, что он? Я думал, с наших пацанов что-то кричит, да? Да нет, маленький. Я куда-то через эти трупы пошел, лежит женщина, вот так. Вот тогда вот, когда мне он внучка прислала вот это вот, вот он правнука моего маленького, когда она родила в Киеве. Она же сейчас в Киеве живет, да, внучка, прислала мне фотографии. И я сразу мне то вспомнил. Думаю, мы это же мое, что же такое могло быть? Ужас. Голая, и груди, так, как вот, знаете, это рисуете, голландские, там, там есть голая женщина, так вот такая вот там лежит, и он ползает ребеночек, вот здесь у нее попали. Ну, не, не задавило его, понимаете, вообще-то природа нас всегда борется. Он этот самый гриб через асфальт пробивает, а вылазит. Ну то ж, я не знаю, как она получилась. Но я ее поднимаю на руки, к себе прижал, но замолчал, потому что там же холодно все таки Я даже не знаю, девочка был, мальчик это там что там. И тут как раз там дядя Ваня, с которым тоже прошли мы все эти лагеря, но ну, он не знаком, это военнопленный там был. Я говорю, дядя Ваня, что делать? Да говорит, ты скажи же что он живой. Ну и понес я. я это показываю сейчас, вот там по лестницам, вот по этим, там она как раз есть, там зарвана, это, это, вот, вот это место. Выношу я, говорю, Эр Сесман, да скиндер То есть господин э, Эсесловец, э, этот самый э, ребенок ребенок он выхватывает у меня этого ребенка об ножки, об землю и туда кучу с трупами.